пацана, он больше не наберет, он больше не прилетит, никто его не найдет. Потеряли пацана, она его забрала, она его не вернет. Потеряли пацана, потеряли пацана. События, которые ждали все, наконец-то это произошло. Да вот путь, который они прошли, наконец-то он подошел к чему-то логичному. Да, а дальше только больше собачка. Молодец, красавчик. Если что, кому-то жарко, пожалуйста, собака может подойти и перед вами потрястись. Будет просто как дела. Сказала, будешь опята, как невеста, а рядом тяну галстук для тебя, для тебя. Вот они здесь, одной фигуры в этом неповторимом сне. Чудо для тебя, вся эта мила на тебя, глазеют люди на тебя, летят и пыль. Два человека могут не придать значения на какой-то первой либо второй встрече. А спустя время вновь увидеться в походе и с того момента больше никогда не расстаться. Котеночек, я очень тебя сильно люблю. Я очень рада, что наши отношения такие же, как в начале. Ты бесишь меня, я бешу тебя. Я хочу сказать тебе спасибо за то, что ты всегда рядом. За то, что всегда меня поддерживаешь. За то, что терпишь мой характер. За вкусные вечера с суши и фильмами. За рассветы в горах. За тех людей, что здесь, ведь со многими из них я знакома благодаря тебе. Я очень сильно тебя люблю. Спасибо, что ты у меня есть. Саша, если бы не ты, моя жизнь не была бы такой прекрасной. Она, в принципе, была бы абсолютно серой, некрасивой и никому не нужной. Вот, только ты в мою жизнь привносишь смысл. Ну, еще чуть-чуть Рик и Морти. Вот. Я очень сильно тебя люблю. Спасибо тебе за то, что ты терпишь меня. Нет, у тебя такой себе характер, но мой характер в сотни раз хуже. Мои психи, бесконечные истерики. Вот. Я знаю, я человек, ну так себе. Вот. Но я надеюсь, что ты будешь терпеть меня вот оттуда. Любимая, я надеюсь, мы никогда не расстанемся. И потом всегда будет. Я люблю тебя. Готов ли ты любить ее? Готов ли быть тем, кого она никогда не разлюбит? Готов ли ты быть с ней всегда? Да. Да. Друзья, давайте аплодировать. Готова ли ты стать для него на всю жизнь второй половинкой? Да. Да. Мы вместе. Объявляю вас. 3, 4. Мужем! Давайте же обнимашки.
Еще раз вас поздравляем с этим безумно прекрасным днем. Это маленький кусочек неба, но он абсолютно ваш. И этот день только ваш.